Всем привет! Чабрец, он же богородская трава, он же тимьян ползучий, это многолетний невысокий полукустарник со стелющимися ветвями, мелкими листьями и розовато-лиловыми цветками. Цветет все лето. Распространен в европейской части СНГ, в Сибири и Казахстане. Растет на южных склонах, скалах, в каменистых и песчаных степях, степных лугах, на окраинах сосновых боров. Основным действующим веществом травы чабреца является эфирное масло, главные компоненты которого – тимол и карлокрол, обладают антисептическими и фунгицидными свойствами. Также в состав входят альфа-пинен, терпениол, борнеол, кариофилен, дубильные вещества, минеральные соли, смолы, гликозиды, серпилен и флавоноиды, которые обладают спазмолитическим действием. Тритерпеновые соединения, полученные из экстрактов чабреца, оказывают противоатеросклеротическое и антигормональное действие. Рекомендуется применять как отхаркивающее, болеутоляющее, противомикробное и успокаивающее средство при острых и хронических бронхитах, бронхопневмониях и других бронхолегочных заболеваниях. Успокаивает сухой кашель при бронхите. Чабрец применяется при туберкулезе легких, при грудной боли как противолихорадочный. Наружно для заживления ран и язв. Настой травы пьют при бронхите, плохом пищеварении, вздутии в кишечнике, как кровоочистительное, мочегонное и глистогонное средство. Также настой чабреца принимают при неврастении и головной боли. Губительно действует на патогенные грибки. Настой и чай рекомендуется при язве желудка, потере аппетита, расстройстве кишечника, при бессоннице, малокровии, для полоскания при воспалениях слизистой оболочки ротовой полости и горла. Употребление чабреца может вызывать отвращение к алкоголю. Наружно, в виде ванн и компрессов, употребляется при заболеваниях суглобов, кожных заболеваниях, при радикулите, при укусах ядовитых насекомых. Чабрец противопоказан на всех этапах беременности, так как обладает абортивным эффектом и провоцирует преждевременные роды. Имеет антигормональное действие. Противопоказан при почечной недостаточности, при поражениях щитовидной железы с нарушением синтеза гормонов, а также при аллергии на тимьян. Чабрец применяется внутрь, в форме отвара, напара или чая. Отвар готовят из 2 столовых ложек травы и 400 грамм кипятка. Варят 3 минуты, настаивают 1 час и процеживают. Напар готовят из 2 столовых ложек травы и 500 грамм кипятка. Оставляют настояться на 2 часа. Принимают по 100 грамм 4 раза в день. Для наружного применения готовят напар из 100 грамм травы и 2 литров кипятка. Настаивают 30 минут. Процеженный напар добавляют в воду при купании. Всем здравия!